feels. Всем привет! Пришла очередная посылочка из категории недорого. Давайте поглядим, что на этот раз здесь у нас. Что у нас пришло. Вот. Сейчас мы глянем, что это такое, и говорим об этом. Вот это у нас антихрап. Пояс на голову. Вот такой вот поясочек. Видите, здесь можно даже что-нибудь вставить, наверное, чтобы подбородок помягче держал. Да, вот тут с сеточкой. Сеточка, вот, не знаю, видно, нет. Ну, запах такой, конечно, своеобразный стоит. Вот сеточка, видите, кармашек. Вот так вот. Вот. В общем, это для ушей прорезь. Какой-то своеобразный материал. Вот. Вот. Тянется, да? Липучка. Вот такая липучка, вот такая штука вот у нас получается. Вот. На голову одеваете, сюда подбородок, здесь затылок, одеваете, уши сюда вытаскиваете, чтобы было более комфортно. И предполагается, чтобы челюсть не отвисала, когда вы спите, да, и от этого храп не произносится у нас. Ну, как бы для здоровья это получается совсем хорошо. Храп, потому что это очень плохо для здоровья, для нашего. И поэтому придумывают вот разные всякие штучки. Ну, не знаю, попробуем, что это такое, как это будет комфортно спать с ним ночью, некомфортно, в общем-то. А так, ну, я почему-то думал, будет какой-то своеобразный материал, а тут, ну, я не знаю, пеноплен, что ли, какой-то. Материальные оболочки, что-то там внутри, типа пенопласт плотный. Поэтому такой своеобразный запах, но не сильный, такая какая-то не химия. Какой-то, не знаю, непонятный какой-то запах. Получается, что вроде бы он с запахом, в то же время как бы без запаха, да? Ну, не такой противный смрад, как некоторых китайских товаров. Но это, скорее всего, вот из-за этого материала вот этот вот запах разносится. Ну, не знаю, посмотрим, как он будет действовать, конечно. В общем, как будет приятен, неприятен, будет мешаться, не мешаться, все это глянем, смотрим. Кому надо, кому интересно, пишите, я вам потом отвечу. Вот. Так что всем удачи, до новых встреч, подписывайтесь, следите за